Здравствуйте, друзья! В эфире канал Ньюашвод, и с вами я, Юрий Гиммельфарб. Ну что, друзья, позвольте вам представить вторую серию из сериала «Стук распространяется быстрее, чем звук». Кстати, в прошлый раз меня упрекали в том, что я якобы всю эту историю с майором из центра придумал. Так вот, извольте посмотреть, ибо запись вам сейчас будет предоставлена. Давайте, наверное, пока по поводу видео. Все общие фразы спешу с того объяснения, когда был открыт видеохостинг, ваш канал. Да. Все пока перепишу. От 9 мая? Нет, от 1 мая видео. Про 9 мая, сейчас вам скажу, как называется. 9 мая, День Победы, техника безопасности во время победобесия. Это ваш новостной выпуск 7.40, который жалуется. А как же так быстро получилось, что 1 мая размещено видео, а сегодня 20 мая уже сразу же? Безо всякой экспертизы. Нет, экспертиз пока нет. Я говорю, вот, пришло обращение очередное. А в чем хорошо, очередное обращение? В чем меня конкретно обвинить? Во-первых, он по поводу ваших видео, где вы их оскорбляете. Кого я оскорбляю? Я и прошу он вас. Называйте их чучундриками, оскорблядями, и еще какими-то там оскорблядями. Чичундрик это не оскорбление. Я не эксперт, я говорю то, как написано в обращении. Так. То есть он говорит, вот у меня на протяжении 4 видео обращал меня и таких же, оскорблял меня и таких же, как я, которые не согласны с вашей точкой зрения. Так, ну вот. ладно. Ну я как к оскорблению Значит, особо начинаем с самого начала. Так. Нет, те видео меня не интересуют. Новое видео, на которое он жалуется в плане возможного разжигания ненависти к русскому народу или к жителям России, это вот 9 мая, День Победы, техника безопасности. Ну, собственно, и все как в прошлый раз. Что имелось в виду. Канал, значит, надо сказать, когда канал был открыт, да? Нет, у меня еще данные есть со старого вашего объяснения. То есть это не надо пока спешу доевывать то, что было. Хорошо, давай. А вы можете мне ответить, да или нет? Это автор этого Александр Евгеньевич Буковец. Не могу вам сказать, даже если это он. Нет, ну почему? В прошлый раз, когда на меня написали заявление, мне сразу же показали заявление от гражданина. Правда, это был гражданин не Российской Федерации, когда это было в конце 2015 года. Мне в Следственном комитете показали заявление. Ну, хорошо, если у вас есть желание, можете ознакомиться, когда соберу полностью материал. Когда все экспертизы будут готовы, можете подъехать посмотреть. С экспертизами ознакомиться и заодно с текстом обращения. Договорились? А что требует? Не говорите, кто, хорошо. Ничего. Что требует в заявлении? Да ничего не требует. Возможно, разжигаете ненависть к русскому народу. Чудесно. Просит разобраться, принять меры. Либо удалить видео, если это возможно. Либо... То есть у нас ничего не поменялось, да? Ваши видеоролики — это обзор новостей, представляют авторский взгляд. Да, авторский взгляд. Без малейшей цели кого-либо оскорблять. Простите, как ваше имя, отчество запомнить? Виталий Владимирович. Виталий Владимирович, а у меня вот такой вопрос просто. Скажите, вот вы же сейчас на работе, верно? Совершенно верно. То есть за зарплату. Вот мне просто интересно, а если ничего не будет установлено, кто ваше время оплатит? Из бюджета платят? Из бюджета. Кто это будет оплатить? То есть, насколько я понимаю, что вот такие господа, которые занимают ваше время и пишут вот такие вот вещи. Наша работа. То есть экспертиза будет тоже за государственный счет. Исследование, да. Я больше чем убежден, что если бы за экспертизу платили бы эти самые граждане, работа у вас была бы поменьше. Вполне возможно. Не могу с вами поспорить. А они каким образом присылают вам? Через электронную почту или как? Это обращение на сайте МВД в электронном виде. Сейчас не обязательно ходить в отдел полиции, чтобы писать заявление, можно обратиться в электронном виде на сайте. То есть, МВД. иными словами, любой господин, Абсолютно. он может каждый день по 10 таких обращений вам писать, да? Совершенно верно.
И вы на каждое обращение обязаны реагировать. Даже при условии того, что он не написал. Да? А каким образом тогда, это просто вот уже чисто с интереса, а как вы определяете, что этот господин существует? Это может быть вымышленный человек. Может быть. Так это получается так, что любой человек, который подпишется, к примеру, Хаим Умарович Йокогамский, таким вот ФИО, так сказать, совпадение случайное, Может быть. он тогда, и вы по такому обращению будете реагировать? Совершенно верно. В случае, если будет установлено, что это лицо данное не совпадает, таких нету, будет признаваться анонимным обращение, и проверка по таким обращениям не проводится. Последующие. Юрий Анатольевич, поподробнее остановимся на этом ролике 9 мая День Победы. Я так понимаю, это у вас ежедневно, какой-то, регулярный какой-то новостной канал, да? Да. 7:40 новости. Вот. Именно в этом ролике что было? Все как всегда. Являлось ли вашей целью разжигание какой-либо розни между кем-либо? Разумеется, нет. Никакой цели. Оскорбление Никакой цели оскорбить. по половому признаку, Нет. по признаку национальной принадлежности. Ни по признаку пола, расы, вероисповедания, социальной принадлежности, ни какой-либо другой группировки людей никакой цели оскорбить не было. То есть в данном выпуске вы высказали свое оценочное суждение, да, по поводу наиболее значимых, на ваш взгляд, событий, происходящих в тот период времени. Да. В данном видеоролике вы не имели умысла на возбуждение ненависти либо вражды в отношении россиян, жителей России, русских, арабов, других национальностей и социальных групп. Также не имел умысла на оскорбление или унижение вышеуказанных категорий граждан. Нет. Так, теперь по поводу, видеоролик мы разобрали, по поводу книги. Пожалуйста. Тайские заметки. Где хотите, прочитайте сейчас, хотите. Так, Лучше. только у меня нету Вот. степлера. Ну попробуй. Да ничего страшного, себя скреплю. Ну, пусть так. Так, где расписаться? Так, вопрос. Эта книга не издавалась. Нет. Она находится только в интернете. Только в интернете. В свободном распространении. Да. В варианте твердой копии этой книги не существует. Ну, книга это громко сказано, это эссе, можно сказать. Как правильно называется? Тайские заметки. Тайские заметки. Просто, да? Просто тайские заметки. Написано в декабре 2014 года. Ну, на протяжении декабря, После поездки в Таиланд. во время поездки в Во Таиланд. время. А на каком ресурсе размещали книгу? Не помните? К сожалению, уже не помню. Я не помню, самое главное, я ее встречал на нескольких ресурсах, на которых размещал уже их не я. Изначально куда было? Изначально не могу сейчас припомнить. Ну, таких ресурсов много, ну, что вы хотите, это было больше 3 лет назад. В настоящее время находится на нескольких ресурсах сети интернета в свободном распространении, Да. с возможностью скачивания и чтения. С возможностью скачивания, причем хочу подчеркнуть, что на таких ресурсах, которые я вообще вижу первый раз, и кто их там размещал, я не знаю. Книгу, скажем осторожно, с таким названием и приписываемым мне авторством я встречал на нескольких ресурсах. Если угодно, это путевые заметки. Просто мы первый раз были в Таиланде, страна меня потрясла, очень красивая страна и, так сказать, и очень своеобразно были несколько смешных историй. В частности, ну вот была очень смешная история, как один мужик меня принял, наш соотечественник принял меня за иностранца и попросил помочь ему заказать пиво и водки в 30-градусную жару. После чего решил перекреститься на статую Будды. Это было очень интересно, очень забавно. Но я не стал его разубеждать в том, что я не иностранец. Я же мог ошибаться. При написании книги то же самое, да? Никакой ненависти, вражды, Никакой. умысла возбуждать не было. Ни малейшего умысла возбуждать не было. Юрий Анатольевич, ознакомьтесь, пожалуйста. Автор обращения указал, что ваше видео возбуждает ненависть и вражду не к русским, а именно к жителям России. То есть кто не был, любой национальности, именно жители России, россияне. Я поэтому указал.
Ни к русским, ни к россиянам, ни к жителям России. Так, подпись опрошенного лица. Здесь С подписано. моих слов. Совершенно верно. Записано верно, мной прочитано. Дата, подпись. Уже как рецидивист. Слов записано верно. Мной прочитано. И на копии. На каждой странице. Да, придадим официальность. Впоследствии эта книга может стоить очень дорого. Пожалуйста. Но я, кстати, вот по поводу тайской заметки, я не исключаю, что им могла попасться уже та копия, к которой я не имею отношения. Ну, у нас Вот. авторский вариант имеется. Исследование будет по нему назначено. Ну и все. Понятно. Как и в прошлый раз, было приятно пообщаться с вами. Итак, друзья, вы все видели сами. И также вы убедились, чем конкретно занимается наша доблестная полиция, при этом замечу, за бюджетные деньги, и где она ищет экстремистов. Я обязательно буду держать вас в курсе событий. Выводы, напоминаю, делать только вам. Всего вам доброго. Подписывайтесь на канал Ньюашвот, не забывайте ставить лайки и распространяйте это видео. До встречи!